За этот сезон самый приятный и яркий момент, который был у вас? Самый приятный момент ⁇ это однозначно победа в 1-4 пула которая по совместительству, по совместительству стала летним фестивалем Пула, вот. по и, концом пула да. Да. и концом Пула. Победа это приятно для нас, во-первых, потому что это была первая наша победа в официальных лигах, и во-вторых, потому что именно с этого дня, с этой точки можно считать начало нашей сборной в таком виде. Как минимум мы оделись в футболки там впервые и как минимум достойное выступление в полях украинского официального КВН. Я просто вождем то есть это была такая победа, ушли непобежденными из пула, да? Хорошо. А если говорить от обратного, да, отталкиваться. Какая самая неудачная игра или самый неудачный момент сезона? Что самое плохое было? Можно я скажу? Давай. Неудачных моментов не было. Мы всегда все делали от души, легко. И благодаря делам в последний момент. И это было смешно. Да, это было смешно, это было хорошо, это было на уровне, поэтому неудачных моментов по сути не было. Если, конечно, не считать Антона Тимошенко, который два раза за финал уронил микрофон из рук. За меня, заду меня, меня С моей помощью. А кто все-таки да, в том кто? моменте больше Антон или вы, Андрей? Я расскажу. <свят> факты. А я юрист. И я опираюсь на факты. За 20 минут до игры мы решили поставить эту миниатюру. Я говорю, Антон, мы все будем делать вживую, реально. Я буду тебя бить. Он говорит, хорошо. Я говорю, поэтому убирай микрофон от, от лица. Он говорит, я тоже об этом подумал. Я уберу. Убрал? Прямая цитата. Нет. В этом момент должна быть вставка просто в этом видео. Так что спасибо, Антон, это он виноват. Но на самом деле он молодец, потому что смеху было больше на этой миниатюре. Благодаря ему. Скажите, какие планы на будущее? Идете ли вы в следующий сезон Квнские сборные? А, нет, это конец КВН. <laughs> Мы решили уйти на пике. Да. <laughs> это, на самом деле мы собираемся в лучшем случае в следующем году поехать э, в Беларусь, в Центральную международную лигу. А Владимир Анатольевич Бугров смотрит, наверное, сейчас это видео. Привет, Владимир да, Анатольевич. Да, И считает. Мы... Да. <laughs> поддержите нас, поддержите нашу команду, Владимир Анатольевич, мы правда стараемся. Вот, а на самом деле стараемся стараемся и поэтому хотим поехать э, в Беларусь, если получится. А если вдруг не получится, то мы поедем. Э, в Украине сейчас создается новый проект, он называется Лига Смеха. Его делают э, люди из квартала. Сейчас и Зеленский будет ведущим. Э, и Кто же там, еще? Да, собственно... Чевурин будет редактировать это все, это будет происходить в Одессе, но и своеобразный аналог КВН, украинский. Но мы пока не знаем, насколько это все длительно, насколько это все задержится, не будет ли это очередным красное и черное на канале Интер 2 выпуска. И поэтому надеемся, что это будет хорошо, и мы будем ездить и туда. Так как, во-первых, это украинская лига смеха, а во-вторых, это ближе, чем Беларусь. Скажите, вот так много поездок было и будет в принципе в планах. Кто все спонсирует? Здесь за вашими спинами находится Инга Анатольевна, наш директор команды. Университет помогает нам помогает нам помогает нам. Ну, команды Равшан Тагиев. Наши друзья Равшан Тагиев. Наман Рибров. И многие-многие другие, которые о которых расскажет Инга Анатольевна. Мама, КВН Мама. Инга Анатольевна, Анатольев, кто, Анатольев. Тоже, кто помогает нам? Кто я. помогает кто дает все деньги на вот поездки, команды, проживание команды в разных городах? Друзья. Друзья. <связано> Вы сейчас <связано> ответили как Янукович. <связано> <да>. <связано> друзья. <связано> я я наконец-то. Я наконец. друзья. друзья, даю друзья. А я С Ростова ближе ездить <связано> в Сочи, Инга Анатольевна. <связано> <связано> Поехали. Скажите, <связано> вот от бюджета к такому вопросу, какие главные проблемы с которыми сталкивается сборная? В принципе, не секрет, что с транспортом иногда возникают какие-то трудности. Не выделяет, возможно, транспорт или проблем нет как вообще? Мы знаем, что у нашего университета была бы, наверное, возможность нам помочь. Как минимум не то, чтобы нам, мы доберемся сами как-нибудь, а болельщикам, которые действительно хотели, например, поехать с нами на финал Харьков и не смогли, потому что Просто никто не выделил автобус, к сожалению. Возможно, были этому объективные причины, возможно, были этому объективные причины. Вот. А может и объективные? Да. Ну, в общем, автобус никто не выделил, а ребята действительно обращались и очень-очень хотели поехать с нами, если бы был хотя бы транспорт. То есть mm -hmm. не готовы были оплатить себе проживание, питание, но просто доехать туда, это тоже немаловажно. Mm -hmm. Вот. А, а так мы сами справляемся обычно, ездим. И наша проблема небольшая. Обычно у нас единственная проблема это проживание, поскольку сложно найти квартиру на 15 человек. И я сложно... думаю, говорим, что он В да. одинаковой одежде. А смешно. Да. В общем, ну а так проблем у нас нет. Мы очень рады и довольны mm -hmm. всегда. Что для вас сборная университета Шевченко и участие в ней? Это как второе место работы уже на самом деле. Не, ну, на самом деле э -э долго шел я лично к этому чтобы играть на таком высоком уровне. Я рад, что к этому уровню я пришел с людьми, которые разделяют все мои, скажем, идеалы, амбиции и хотят добиться чего-то ну, значительного в КВН. Я рад, что с этими людьми здесь, и у нас одни цели. В принципе, я абсолютно согласна с Дмитрием Григорьевичем. Вот. Что можно сказать ну, от себя? Для меня сборная Шевченко – это, прежде всего, была отличная возможность, а второе – это была моя мечта. Я мечтала играть в сборную, еще когда я поступила на первый курс, и была немножко худее. Шутить, веселиться. И вот, когда собрался именно такой состав, состав всех моих друзей, из моих самых любимых людей, это наверняка самые лучшие поездки самое лучшее времяпровождение. Да, меня могут некоторые люди видеть впервые. Это мой отец. Да, ну, дело в том, что я уже закончил этот университет. И для меня, в принципе, Борошенко это возможность быть, продолжать быть частью этого университета. А также, также ну, мы знаем, что в сборной собраны самые лучшие, самые большие, самые талантливые силы университета. И также это касается и звука. И мне важно, чтобы зборна Шевченко була впевнена в своєму музикальному самопородженні і знала, що все буде включено вовремя. Нам і уверено. Ну, для мене збірна це не просто вже хобі, це вже як стиль життя. Я обожнюю танцювати дуже під нас, зубі, <риклад> У нас тут імпарадатий чувак, лисий чувак, і всі вони такі: "Ну, що, моя маленька сім'я, друга. Вибачай, мама, ну тут з ними клево, реально". <риклад> ну, для мене це дійсно сім'я, сім'я веселих, сім'я талановитих людей, які завжди готові подати руку допомоги в необхідний момент. посмеяться, пошутить, возможно, как-то провести хорошо время. Они, на них всегда можно положиться, и когда ты с ними выступаешь на одной сцене, это действительно сближает. И... Наверное, это просто семья. Ну, для меня всегда сборная была больше даже, чем мечта, если честно. Вот, потому что когда я впервые э, попала на КВН, я даже не представляла, что уже на втором курсе я смогу э, быть участником сборной. Я скажу, как человек, чьи миниатюры вырезают деды чаще всего. Я люблю всех этих котиков, которых я чаще всего кормлю на выездах. и. мама. Да. Ну, я могу сказать, что для меня сборная Шевченко — это мои самые близкие друзья, люди, с которыми я провожу большинство своего времени. Скажу откровенно. И разлого. Сборная Шевченко – это очень интересное явление. Это шикарное явление. Я не устаю поражаться этим людям, я не устаю любить этих людей. А все почему? Потому что на самом деле это прям такой Акселерат такой всего таланта такого. Я не говорю только про тех, кого вы видите в кадре. И сборная Шевченко – это 30 тысяч студентов нашего здоровенного университета. Те, кто играет в КВН, те, кто не играет в КВН. Стоит сказать спасибо Теории смеха, чемпионам действующего университета, которые тоже должны были быть в сборной, но в силу занятости не смогли быть, так сказать, на сцене. И все вообще, будь это радиофизики, которые сейчас сидят в зале, или экономисты, кто угодно, они дают нам представление о КВН, вдохновляют нас, показывают, что нужно, а что не нужно в КВН. И вот это и есть сборная. У нас замечательный тыл и... От этого легче, от этого приятнее, интереснее играть в КВН. Поэтому сборная для меня это однозначно здоровенная семья, прям здоровеннейшая семья, и спасибо им за это большое. Ну и для меня сборная это с человеческой точки зрения, это множество любимых людей на самом деле, которых я знаю давно уже, и некоторых... Да, больше, некоторых меньше, но всех их я знаю, всех их я люблю одинаково и воспринимаю одинаково хорошо всегда и буду воспринимать, наверное, потому что я в них уверен. Ну, с точки зрения э, коллектива, это прекрасный коллектив, и я видел в жизни много коллективов КВНовских, и с многими играли рядом и против, и э, мало где я видел э, такую атмосферу, как у нас. А я видел много команд на самом деле уже, и я очень рад, что она, у нас есть эта атмосфера, и пока она, пока она, есть, пока она есть у нас, она будет и... Будут и победы, будет и успех команды. Я уверен в них, и я уверен в том, что мы сможем добиться большего. Все впереди. Да. Mm. На какие кубки вы положили глаз? Вот, в ближайший годы Кивин в золотом Кивин в золотом Почему бы и нет Мы как раз учимся петь Ничьяка месячна на ясная Выйдь, но хоть волки избирай Выйди, коханая Братцы из морена, Хоть на Хвилиночку гай И вообще Победы ничто важен зритель, важна его реакция. А победа такое приложится. Шева! Пока!